Здравствуйте, я снова вас приветствую на своем канале «Здоровье и красота от морковки». И сегодня с вами хотел поговорить о таком замечательном растении, как мать и мачеха. Вы узнаете, чем полезно растение, какие заболевания лечит, а также как правильно приготовить отвар или настой для лечения кашля, бронхита, простуды и так далее. Как выглядит это растение, можно посмотреть на фото. Растет это растение и в Европе, и Азии, и Сибири, Африке, и в Америке. А время цветения в условиях европейской части России является апрель-май. Применяют для лечения различных заболеваний все части растения, такие как цветки и листья. Химический состав такого растения является собой следующий: витамин С, дубильные вещества, сложные углеводы, каротиноиды, алкалоиды, эфирное масло, слизь, инулин, сапонины и органические кислоты. Фармакологические свойства – это противокашлевое, обволакивающее, патагонное, спазмолитическое, дезинфицирующее и противовоспалительное. Применение мать и мачехи при кашле и бронхите эффективно благодаря входящей в состав растений слизи, которая обволакивает дыхательные пути и препятствует раздражению. А сапонины, органические кислоты, разжижают сухой кашель, выводят мокроту. Растение также эффективно в комплексном лечении при воспалении горла. Мать и мачеху применяют при стоматитах, гнойных инфекциях и воспалениях. А дубильные вещества в составе растений не позволяют бактериям размножаться и распространяться по организму. Мать и мачеху применяют и наружно для лечения угревой сыпи, зуд и перхоть на голове. А для укрепления роста волос применяют отвары на основе растения. Сроки заготовки части растений зависят от того, какую часть мать и мачехи вы будете собирать. Для сбора лучше выбрать солнечную и сухую погоду. Цветки собирайте в самом начале цветения. Цветки срывайте без черешка и сушите такое сырье в хорошо проветренном помещении. А вот после периода цветения появляются листья. Сроки заготовки листьев мать и мачехи можно узнать, исходя из внешнего вида растения. Когда у листьев исчезнет верхний пушок, верхняя сторона станет гладкой, холодной, а нижняя покроется белым опушением, и от этого кажется, что она теплая. Вот тогда и собирайте листья мать и мачехи. Обрывайте листья руками, оставляя небольшой терешок. Сушите такие листья под навесом, в хорошо проветренном месте, без попадания прямых солнечных лучей. Использовать любые средства на основе растения нужно с осторожностью. В основном применять мать и мачеху в комплексе с другими травами в виде настоев, отваров, а также популярен сироп подорожника и мать и мачехи. Мать и мачеха применяется при кашле. Для этого нужно сделать следующий состав. Нам понадобятся сушеные листья 1 столовая ложка и кипяченая вода 200 мл. Залейте листья водой, закройте емкость крышкой, нагрейте на водяной бане 15 минут. Настой мать и мачехи периодически помешивайте. После приготовления смесь охладите и процедите. Просаженную смесь доведите до кипячения. Храните отвар в прохладном месте не более 2 суток. Принимайте по полстакана в теплом виде 2-3 раза в день за 1 час до еды. Результат вы получите следующий. Оказывает отхаркивающее действие, очищает легкие от пыли. Мать и мачеха при бронхите оказывает противокашлевое действие. Растение входит в состав грудных сборов от кашля. Мать и мачеху при трахеите или бронхите используют вместе с цветочными корзинками и листьями. Приготовим отвар. Для этого нам понадобится 3 столовые ложки листьев и 2 стакана воды. Растение залейте водой, кипятите, пока вода не испарится наполовину. После приготовления отвар процедите. Употребляйте по 1 столовой ложке каждые 2 часа. Отвар, приготовленный из этого растения, оказывает отхаркивающее, улучшает обмен общего состояния организма и поддерживает во время болезни. Далее приготовим настой при астме. Астма – это хроническое заболевание дыхательных путей. Провоцирующим фактором развития болезни считаются экзогенные аллергены. Распространенные аллергены – это растительные пищевые, а также книжная пыль, корм для рыбок, частицы и перхоть животных. У 20-40% людей при данном заболевании выявляет реакцию на лекарственные препараты, а у 2% болезни, полученные из-за работы на вредном предприятии. Мать и мачеха – эффективные средства при астме. Приготовим следующий отвар. Для этого нам понадобится 4 ложки мать и мачехи и 1 стакан кипятка. Заливаем компоненты растения стаканом кипятка и настаиваем 30 минут. Принимаем по 1/4 стакана 4 раза в день. Такой состав оказывает антисептическое и отхаркивающее действие. Далее приготовим настой. При пневмонии. Пневмония – это воспаление легочных тканей инфекционного происхождения. Возникает заболевание при атаке бактериальной инфекции, возбудителями которой выступает
пневмокок, стрептокок, стафилококк, грибковые инфекции, вирус герпеса. Приготовим следующий состав. Измельченные листья растений, это 1 столовая ложка, заливаются 1 стаканом кипятка и настаиваются 30 минут. Принимают до 5 раз в день в охлажденном виде. Такой состав оказывает отхаркивающее действие, вырабатывает слизь, которая снимает воспаление. Та же математика применяется при панкреатите, которая нормализует выработку ферментов, снимает воспаление, болевые ощущения, оказывает противомикробное действие. Лечение препаратами на основе растений делают в течение не менее 2 месяцев. Также математика применяется при геморрое в качестве отвара для ванн. Для этого мы делаем следующий состав. Берем листья мати-мачехи, душицу, шишки ольхи, корень пырея, шишки хмеля. Все это смешиваем в равных пропорциях. Варим на водяной бане, настаиваем и добавляем воду. Такой состав помогает при расширении вен заднего прохода и болезненных ощущениях, то есть геморрой. Также математика применяется при похудении и используется вместе с другими травами. Растение замечательно сочетается с ежевикой. Принимает мать-мачеху в виде чая. Напиток выводит токсины, шлаки из организма, восстанавливает силы. Мать-мачеха для похудения пользуется популярностью благодаря мочегонному действию. Также мать-мачеха применяется при ангине, так как воздействует на воспаленные миндалины. Принимает растение вовнутрь в виде настоев, отваров или полоскает горло. Также делают с мать-мачехой ингаляции. Для ингаляции используется комплекс трав, такие как ромашка, мать-мачеха, чабрец, эвкалипт, шалфей и липа. В отвар можно добавить на кончике ножа бальзам звездочка. Дышит паром столько, сколько получится. Через пару дней заметно улучшение. От воспалений и кашля не остается следа. А вот для волос мать-мачеха применяется как укрепляющее средство, восстанавливает структуру волос. Растение применяют при выпадении волос, повышенной жирности кожи головы и перхоти. Мать-мачеха при беременности можно использовать только по назначению врача. В первом триместре беременности прием растения строго запрещен. Вещества, входящие в состав растений, могут проникнуть через плацентарный барьер и нарушить развитие плода или вызвать выкидыш. Хотя в оптимальной подобранной дозировке мать-мачеха при простуде может укрепить организм беременной женщины и насытить его витаминами. Ни в коем случае не применяйте растения без предварительной консультации с врачом. Наружно можно применять для лечения кожных заболеваний, а также прикладывать компресс из мать-мачехи при варикозе. Во втором триместре беременности применение растений не так опасно. При насморке, кашле можно использовать чай из мати-мачехи, но предварительно проконсультироваться с врачом. Сборы на основе растений или чай из мати-мачехи можно приобрести уже готовые или сделать самостоятельно. При грудном вскармливании растения не стоит употреблять ни в каком виде, так как через грудное молоко мать-мачеха попадает и в организм ребенка. Считается, что маленьким детям это растение противопоказано. Есть у этого растения противопоказания, как задержка, нарушение менструального цикла, грудное вскармливание, детский возраст до 2 лет, нарушение работы печени, индивидуальная непереносимость, одновременный прием некоторых витаминов, БАДов, лекарств для снятия симптомов простуды и температуры. Перед употреблением любых средств, содержащих мать-мачеху, обязательно проконсультироваться с врачом. Некоторые лекарства не сочетаются с растением. Растение может вызвать следующие побочные эффекты, такие как тошнота, рвота, диарея, температура. Из-за наличия в растении пиролизидиновых алкалоидов, токсичность которых изучена слабо, не рекомендуется применять цветки мати-мачехи более 4-6 недель подряд. Нужно помнить, что мати-мачеха – это лекарственное растение, которое помогает при лечении кашля, простуды и для похудения. Перед применением обязательно изучите это растение, от чего помогает и какие имеются противопоказания. Конечно, мати-мачеха обладает огромным спектром полезного воздействия на человека организма. Но все надо применять, как говорится, с мудростью, с пониманием и знанием. И, конечно, не забывайте, прежде чем применять мать-мачеху в лечении, обязательно проконсультируйтесь у врача. А на этом все. Будьте здоровы и до новых видео. Пока.